Доброго дня. Я приношу извинения за то, что поздно сейчас вышел в эфир. Мы только приехали на основную базу блокады в Лисичанск с Бахмута. Сегодня я хочу рассказать о открытии новой точки блокады торговли на крови. Это станция в Донецкой области. Это станция между оккупированной Горловкой и Бахмутом. Я хочу прежде всего передать слово координатору, начальнику штаба блокады, подполковнику Сергею Акимовичу. Одну секундочку. Я прошу. Есть изображение? Я прошу вас рассказать, как сегодня проходило, проходило, открытие точки блокады, с чем столкнулись, какие вызовы, как, как сейчас ходят. Ну, видно нашего плану, видно наших попередних мы пришли до Сегодня было Блоковано ще один, один перехід залізничний між окупованою територією і Україною. Ми зранку сьогодні виїхали на папе місце, але зіткнулися з тим, що місто було заблоковано, проїзд до цього місця був заблокований поліцією Донецької області, тому ми змушені були приймати інше рішення і заблокувати цю саму гілку, але в іншому місці. Ми, коли ми прибули на місце, в той же момент проходив там. Маневровий потяг, ми зупинили рух на цій колії, перекрили цю колію, встановили намет, встановили, ну, почали облаштовувати місце для проживання. В цей момент з'явилося багато поліції, вони з двох сторін нас оточили. Довгий час вони намагалися, будучи озброєні повністю, намагалися ну, з нами не спілкувалися, але робили такий вигляд, що вони готуються до штурму. Але ми були готові. В принципі, в цей момент з'явилися е, народні депутати, яких ми запросили для того, щоб ну, ви розумієте, ми люди беззбройні, для того, щоб чинити не чинити опір, а навіть просто якимось чином е, е, опиратися е, озброєною поліції. Тому з'явилися народні депутати і допомогли нам цей конфлікт вирішити. На даний момент ситуація нормальна, стабільна, колія заблокована. проходит лише электричка, яка курсує между двумя населенными пунктами, все інші перевезення заблоковані. Хочу сказать по этому поводу еще пару слов. Заблокирована район станции Курдюмовка. Это ветка с Бахмута на Тимчасово окупованную Горловку. Тут же появились поведомления о том, что якобы ветераны заблокировали подвоз снарядов к Авдеевке. Ну, брехни, это, естественно, никто не поверил, потому что на Авдеевке это Коля не ведет, и ничего нового вся эта шваль придумать и не смогла. Она в Луганской области, когда блокировали, и блокируют сейчас хлопцы ветку на Лисичанск, э, с Луганска рассказывали, что это ветка на счастье, и сейчас все замерзнут. Э, поэтому это фейк. Второе, э, история о том, что на ТЭЦ остались э, всего лишь на 5 дней Угля это тоже фейк, поскольку, по согласно постановлению комитета министров, необходимый минимум угля это месячный запас. Как раз есть время для того, чтобы переделать э, шахты под закупку угля по формуле Роттердам Плюс, реально иностранного, а не брыжить на разнице цен с донецких копанок. Третье. Э, естественно, сохраняются пути еще подвоза их есть несколько в Донецкой Луганской области. Однако с прибытием новых э, патриотов будут прикрываться и другие кули я, призываю всех тех, кто поддерживает блокаду, приехать сюда, в Лисичанск. Сейчас открывается новый штаб в Бахмуте и перекрыть всю торговлю на крови. Тем самым хлопцы очень сильно помогут своим боевым побратимам в той же Авдеевке, поскольку они сами защищали Украину два года и знают, как им тяжело. И сейчас лучший способ помощи гражданским – это перекрытие торговли на крови. Потому что каждый основной поезд, а на этой линии их около 10 в неделю был, в день, вернее, был. Каждый основной поезд это несколько спасенных жизней, потому что на эти деньги финансировались убийства наших солдат. Ну и хочу рассказать о том, как мы сегодня поехали с депутатами Тарасом Пастухом, Павлом Костенко, Володей Порощуком и Егором Соболевым на станцию Бахмут и проверили, каким образом идет проверка и контроль за грузами поступающими. Грузы с территории идут уголь, идет сталь, там идет дерево, идет топливо. И мы обратили внимание на то, что средняя скорость проверки состава с углем из 60 вагонов по 60-70 тонн каждый пограничниками 14-15 минут. Они всего лишь смотрят сверху с мостика на эти вагоны, постукивают ножкой по буксе и он уходит. Больше никакой проверки в этом месте не происходит. Что под углем неизвестно. Таким образом, вопросы связанные с поставками оружия, наркотиков, контрафактом, контрабасом, ну, я думаю, что очень просто решаются заинтересованными лицами, потому что созданы все условия для этого. Сейчас у нас продолжается блокирование здесь на станции Светланова, на станции Гирская Золотая, это Луганская область, редут Богдана. А новый редут в Бахмуте, в районе Курдюмовки, получил название Запорожье, потому что, прежде всего, основу гарнизона редута составляют запорожцы, воины, ветераны войны за независимость. Еще раз, хлопцы, хватит сидеть по диванам, приезжайте сюда, потому что если мы прекратим торговлю на крови, то по силам и ветеранам, и другим патриотам будут и более серьезные вещи. Слава Украине! Вопрос от наших волонтеров можно? Почему это не делали год или полтора два года назад? Объясняю. Год, вернее, в 2014 году, в декабре, когда Батон Донбасс стоял на Бахмутовской трассе и стояли правосеки на Донецкой области. Они это делали, я это делал. Многие депутаты, которые сейчас помогают нам это делали, они заблокировали конвои Ахметова и поставки алкоголя и сигарет в Луганской области. В течение 10 дней после проведенных переговоров были отпущены более 100 наших пленных, включая 77 человек из батальона э, Донбасс, которые до этого не хотели менять в принципе. 15-16 год хлопцы воевали. Я думаю, что волонтерам думаю, что они еще и будут бороться с контрабандой в тылу, я думаю, что слишком уж много наваливать на наших військовых. Однако в тех зонах ответственности они с контрабандой боролись. Ну и все достаточно просто. В конце 16-го года, в начале 17-го, они демобилизовали, создали внутренний корпус батальона Донбасс и сейчас перешли к перекрытию всех этих путей. Кто хочет быстрее, приходите, помогите. То есть ребята три года защищали страну на фронте, сейчас защищают ОФТУ. Все очень просто.